Дизельная Volvo, ребята, за 7500. Вот такой вот вариант. За 7500. Вот такой вариант. Ты еще найди его. Посмотри. Смотри, какой красавчик. 7500, братва. 8-й год. А? Смотри, хороша. По кузову вообще вся ровненькая. Похимчистить сиденье и понеслась. На автомате. То, что вы всегда ищете, братва. На автомате. Давай попробуем, как вы любите, погазовать. Слушай, для 8-го года вот эта машина на автомате, то что надо. В принципе, что еще надо, да? Все, купил, сел, руль, смотри.